Приветствую всех на своем канале. Вот у нас выдались незапланированные выходные. Есть время заняться станком и вытачиванием деталей. Сегодня буду продолжать делать вот такую деталь. Одна почти готовая, еще нужно будет сделать здесь, сточить на конус, но пока нету возможности. Буду сейчас делать вторую такую, потому что их должно быть две. Это скалки паровой машины, поршней. Итак, поехали. Так, здесь нам диаметр нужен 11. Сейчас 12. И 2. Еще миллиметр снять. Остальное потом будем уже догонять до чистовой.
Так, продолжаем. Я уже заготовку отрезал. Теперь доводим до размеров. Здесь будет у нас под резьбу М10.
Так, готова вторая деталь. Такого вида. У меня две одинаковые, проточные на станке. Подписывайтесь на мой канал. Будьте здоровы!